Приветствую всех любителей игры миллионов на своем канале Футбол Сан. Представляю впечатления про матч седьмого тура испанской Ла Лиги 2024-25 Реал Мадрид-Алавес, который начался с гола команды Карло Анчелотти уже на 56-й секунде, когда прострел Винисиуса Жуниора замкнул точным ударом Лукас Васкес с пределов штрафной. Так начался голевой карнавал Реала. Особенно старался Мбаппе, гол которого в середине первого тайма отменили. Но под занавес первой 45 минутки Килиан сотворил шедевр. Пас пяточкой на Беллингема и рывок в штрафную соперников под ответный пас англичанина, который стал ассистом. 2-0, 40-я минута. Не успел начаться второй тайм, как Лукас Васкес запустил в прорыв по правому краю Родриго. Бразилец на скорости протянул мяч метров 40, оббежал защитников штрафной и поразил ближний угол. Мяч проскользнул под ногами вратаря в сетку. 3-0. Дальше Реал своей хватки не ослаблял. Удар Винисиуса перед воротами заблокировал защитник, а Эндрик пробивал с рикошетом от ноги соперника в ближнюю крестовину. Но дальше не знаю, что случилось с Реалом, потому что игра постепенно под занавес поединка вышла из-под контроля королевского клуба. Сначала был тревожный звон штанги после удара Абде-Ребаха, после чего мощнейший удар Карлоса Бенавидеса на 85-й минуте от штанги залетел в сетку ворот Куртуа. Не успели хозяева оправиться, как Энрике Гарсиа Мартинес на 86-й делает 3-2. И если после первого пропущенного трибуны Сантьяго Бернабеу резко притихли, то после второго уже не переставая свистели, несмотря на то, что их команда выиграла и набрала 17 очков против 18 у Барселоны, у которой еще игра в запасе. Тут радоваться нужно, что Реал не упустил, казалось бы, гарантированную победу, которую в итоге и добыл. В любом случае, Реал пока второй в Ла Лиге, 5 выигрышей, 2 ничьи. Болеем за наши команды. С вами был Саныч. До новых встреч.